короче, я сейчас на даче. Я вам сейчас покажу костер, как мы разжигали. Мой дедушка спасатель, это я реально говорю. Не, наоборот. Можно ручки вот так погреть? Он прям такой оранжевый вот. Внутри желтый, тут прям. О, какой. Ой. Почему? А если ярко сделать? Нифига! Надо темный. Вот так вот красиво. 3, 2, Queenка. Ага. I'm star, Queenka. I'm hot. I'm talking on the line. I am a Queenka. You wanna be a Queenka? Ребят, пожалуйста, подпишитесь и поставьте лайк, пожалуйста. Вы знаете канал Тигр? Там, короче, на аватарке тигр нарисован. Это мой двоюродный брат. Ой. Короче, я вам сейчас расскажу. Пожалуйста, подпишитесь на мой канал или поставьте лайк. Пожалуйста, просмотры наберите. Просто у него за час или за два входят 2000 просмотров и очень много комментариев и лайков. Пожалуйста, можно мне такой же актив? Прошу, пожалуйста. Сейчас. Там никто не... Сейчас. Никто. Так, поэтому опа, сейчас мы берем вот эту вот палочку. Эй, страшно. Мне дедушка учил. Так, пофигу. Ложим обратно. И пошли отсюда. Улики мы все закрыли, улики. Всем пока.